Ось так, от такі трошки видізналися про олімпійців е, сумських олімпійців, які цьогоріч потрапили на літні олімпійські ігри. Ну а ми як і обіцяли е, нарешті дочекалися нашого сьогоднішнього гостя. Це Кирило Бурлако, організатор саме Екстрім саммер Саммер-2016». Доброго раночка. Да, здравствуйте. Здравствуйте. І кот говорит всем здравствуйте. І кот, от да. минулого разу була інша якась тваринка. Да, я вже не помню. Була хто. навіть коровка. фотосесія з Мурчиком. Мурчик знайомся. — Коровка знаємся, Була Была коровка, был було, кофе було, і, по моєму Маша із Маши Медведи вроде вже були. — Точно. Я привез котика. Ну, Мурчик знайомся. Ой, та конечно. <рес> <Язик показати. рес> Это кошмар. Ні, мой мой красивий язик показує. Це кошмар. Че я вам котика принес? Uh, У меня 5 котят дома раздаю. Oh, да. Серьезно. Все коты. Вы собачек тут раздаете. А так то было с собой коти. Тут а, мне, жена и теща не разрешила. Я потом пойду по делам дальше решать по экстрем-самуру. Поэтому сказали: не бери их в рюкзак. так возьмешь этого это любимый кот жены. Я взял этого. Так давай ты спочатку про котику уже, уже расскажи, раз счет что там за коты у тебя? Пять пять маленьких живых котят, пушистые, бегают, едят, рут такие, т -т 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 все коты. Симпатичные. Все да? коты. очень симпатичные. У меня на странице посмотрите, люди добрые, заходите, разбирайте, налетайте. А дам в хорошие руки, может быть даже в лобик темкну. <зас> <Для> того, <зас> в ту, а вот они не не? <зас> не не? Не, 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 они серые прекрасные, серые. Потом есть трехмасный, и потом есть такие серые с Долго рассказывать. Коты <зас> это как? И в, о них не надо. Сказать. их надо брать к себе да, думаю, и прижимать точно. к сердцу. Ну если не раздосыто, проходит особенно на на с котами. Хорошо, <laughs> Может... ну, я надеюсь все получится. Так, мы тоже тебе это уважаем. Расскажи нам про события, которые будут на выходных. Да, суббота-воскресенье будет, можно ли так сказать, первых два дня суммы экстрим. Я уже запутался в этих экстремах, которые я <laughs> поназывали. Экстрим Саммер будет первых два дня. В субботу это будет соревнование по паркуру и фрирану. Они будут проходить на площадке по воркауту в парке Кожедуба. А в воскресенье будут соревнования по хип-хопу и брейкингу. Они будут проходить на летней эстраде. Если вдруг вы смотрели там предыдущая наша рекламы там было написано, что это будет танцевальная площадка, так сказать, в народе так, клетка, да, все когда-то были молодыми и хоть когда-то видели танцующих там бабушек. Вот, но с клеткой не срослось, мы договорились о летней эстраде. Вот сейчас в эфире вашем поговорю и поедем туда убирать с ребятами. Uh -huh. Вот. Uh -huh. ну uh -huh. и потом yeah, you know. следующая суббота, это будет заключительный день, несмотря на то, что это будет так, 13 число, мы решили сделать ватерджамп. Это прыжки на маленьких велосипедиках прямо в воду с трамплина. В воду вот. с трамплина да, велосипеда? Да, да. да. <свеч> ну, чего бы и нет. Ну, как бы по ямам так нас а учат холод, ездить, да? а мы будем раз... Они, они будут в ватниках. В ватниках, в шапках, в зимних сапогах. Кому холодно. Кому жарко, прям в плавках или шортах, так эх, мне жарко. Ну, так Це і буде, буде дуже цікаво. Да, до... Відео є, теж в інтернеті можна все увидети. Угу. Але більше ми говоримо спочатку про ці вихідні. Розкажи mm. про змагання, хто в них буде брати участь, чи можна до них ще долучитися. Можна, якщо ви займаєтесь фріраном или паркуром, welcome, как говорять американські друзі і всі англомовні люди. Тут проблема такая замечательная. Оказывается, дорогу перекрывает нахтырка на Сумы. Мне звонили от говорят, мы не знаем, как будем ехать. Я говорю, ну, может, на велосипеде. Они говорят, мы не можем. Ну, ну вот, да, ждем конечно, с Ахтырки. Они могут ты добежать. Я же говорю, да. Ну, им тяжело. Им бежать до Сум с Ахтыр. Так, кстати, наши власти говорят. Дорогу надо чинить. Они зачем? Лесами. Лесами давайте, там грибы, ягоды, белок увидите. Ну, и фриран также. Ну, просто это не лишится сил на змагание. Вот, я же об этом. Я же и говорю, как некоторые советовали по экстрим-парку нам. А зачем вам тенек? Вы же экстремалы, катайте на этом. Чего? в шляпе с зонтиками. Вот так вот, раз, вам тенек не нужен. Поэтому можно, если вы не зарегистрировались в номинации «Дэнс», если вы занимаетесь хип-хопом. Самое интересное, если раньше были участники более старше, то сейчас, наоборот, это большинство там дети. Это тоже очень интересно. Но ну, участники там от семи э, лет вот, вот, мы посмотрим. Ну и так, вначале я относился скептически, потом посмотрели, э, как дети танцуют, очень удивились и с радостью их приглашаем. Ну их родители наконец-то с лагерей-то забрали. Теперь они будут у нас участвовать. А до? От и до? Бабушки будут танцующие, как на летней эстраде? Или... Ну, может быть, если они к нам заглянут, мы и любую бабушку возьмем. Ну, как там регистрация бесплатная, никакого урона для пенсии не будет. Будут призы, будем напитками даже угостим участников легко. Поэтому бабушка зайдет и дедушка, и может вдвоем как-то закружаться в экстремальном вальсе. Я их возьму. Почему бы нет? В экстремальном вальсе. Я уверена, что будет там дуже цікаво, тому треба 100% прийти. Ну, Скажи, кто будет судить? Ах, так, по фрирану и паркуру будет судья из города Конотопа, это Сергей Караван, хорошо мы с ним понимаем друг друга, и ну, у него достаточная квалификация в этом плане, поэтому он будет судить и привезет там несколько своих участников, потому что это у нас в Канатопе только все по лагерям поехали, видите, как-то лето доходит по разным, по разным у нас городам. А танцы это будут судьи сумские, ну я не знаю, там ну там по-модному там а АК как-то надо говорить. Я этих всех слов боюсь, я же человек простой. А, там будет Флейм а, судить. Это София Коломец. Там будет... А, так, Мантулин судить, видите, я тоже уже именно не знаю, запутался в этих интернетах. И будет судить Бибой Гурман тоже. В принципе, это люди, которых вы видели уже на наших соревнованиях. Некоторых даже как участников, другие уже были, показали себя как судьи. Э, люди будут те же. Я очень верю, что в сентябре, когда мы будем проводить на День города соревнования, то там уже мы сможем пригласить, это все связано с финансированием, мы сможем пригласить уже судей с других городов, чтобы уже Учасникам було як би інтересні е, і можемо пригласити не тільки суддів, але й діджею, поки працюємо над этим. Навіть угу, так. Дуже цікаво. От ми вже скільки говорили про цю подію. Хочеться тобі дати можливість, щоб ти звернувся до глядачів і ну, нагадав такі ключові моменти, куди, коли приходити по дням. Субота, угу. неділя. Угу. В тупик меня ставите, я прям с велосипеда она в эфир и, и не проверил. А там, если вы афишку включите, она есть. Афишка есть. Да, зараз мы включим. Хорошо. Фриран паркур – это суббота. Начинать мы будем в 14.00 площадка по воркауту парк кожедуба я думаю площадку вы легко найдете если что идите на звук там будет стоять аппаратура будет играть музыка вы все сможете услышать это сто процентов а в воскресенье это летняя эстрада начало будет в 15:00. тоже будут открыты двери вы тоже услышите музыку заходите участвуйте если не как участники то можете поучаствовать в этом как зритель также для зрителей приготовили мы такой сюрприз если вам дома скучно, а большинству людей дома скучно, ну или надо работать, то приходите, мы сделаем квесты. Будут несколько квестов, и вы сможете поучаствовать и выиграть пиццу. Поэтому никто не обижен. Только я буду сидеть и грустить, потому что пиццу мне не дадут, чего-то тоже не дадут. Но я буду весело прыгать и говорить: ох, как у нас весело и хорошо. Ну, Ой, еще и убирать ну... сегодня летнюю страну. А, еще а, ну мне чуть-чуть. мне только проверить фронт работы, все, сказать, что к чему, и поеду работать к mm -hmm. себе на работу. А ребята будут убирать. А, Такая, все же таки, что это за квест? Ну, будь кто может за это участвовать? И там тоже Будет регистрация? Нет, опять же, бабушки потанцевали с дедушкой и дальше в команду. Главное прийти э, во время начала, то есть нельзя там в основном прийти, но ну, я думаю, люди начнут выпихивать, те, кто опоздает. Ну, там за пиццу, вы понимаете, да? Больше людей, меньше пиццы. Ну, как бы тут все такое. Поэтому, возможно, будут какие-то нежелания кого-то принимать в команду. Сформируем команды и, думаю, что вот сразу, сразу же сначала, как мы заявили, там 14-15 будет начало, начну, начнем выдавать задания и на протяжении всего контеста будут проходить задание. Ну и в конце определится победитель, поэтому и получит свой приз, свою пиццу, побежит ее куда-то есть. Это очень такая приятная новина, знаешь, для тех, кто не знает, чем заняться на выходных и не умеет, например, экстремально танцевать, и тут такая возможность взять участие в квесте, Тому спасибо за такую анонс. не за что, ничего не раздали. кто ходил на клетку тот умеет экстремально танцевать? А, очень. Там очень экстремально, прям. Я даже сам иногда танцую. Спасибо, что пришел. К сожалению, у нас очень ограничено эфирное время, к сожалению. Ну, да, это... скажу, он... всем котика. Всем котика. <laughs> э, всем котика э, ну, Мы, она... до речи, нагадуем, что в прямом сенсе. Если у вас не мая, вы хотите обратиться <laughs> на, <laughs> да. на Кирилла. Я Я человек жарты. открытый, да, вот это олицетворение. Олицетворение <laughs> пяти живых, кругленьких бегающих котов. И месяц они радостно вам будут рассказывать песни и сказки. Потому что именно о них Пушкин и писал. Налево идут песни, заводят, направо там что-то говорят, а потом вас в 6 утра будят и говорят. Добрий му там, любими Ну, отак, от так вот. усім, і тоді вже о сьомій. Ви можете приєднуватися до да. нашої компанії. Так, як добре, бачите, ми працюємо в тандемі. Точно. Ну все, бажаємо тобі хорошого сьогодні дня, безкурйозно. Ще раз спасибі, раді були бачити. Ну а нам ще раз запрошуємо на Summer Extreme 2016, 6-7 серпня, 6 серпня, о 14.00 паркур. Ну а нам саме час переключатися на новини отож слово нашим колегам з новинного відео.